Всем привет, меня зовут Сергей Нео, и вы на канале Не Ноль. Только я решил заснять серию про 4 турбины, а поверьте, она будет из ряда вон выходящая. Там те решения, которые хочу в ней сделать, просто чумовые. Но я думаю, по моему фоду уже заметно, что здесь что-то будет не так. Но я в предыдущем видосе сказал, что если он наберет 1000 лайков, то я брошу все и продолжу снимать именно на эту тему. И так получилось, что он набрал эту 1000 лайков в первый же свой день, даже в первые 10 часов. Ну и я вынужден подчиниться и снимать про Save the Eclipse. Мы продолжим с вами выбирать мой контент по вашим лайкам. Поэтому если это видео наберет 5000 лайков, то, соответственно, я опять-таки все брошу и продолжу снимать на эту тематику. Ну, или когда наберет, то есть подождем. Надеюсь, что это будет не в следующей неделе. Хочется все-таки про 4 турбины тоже отснять. Сегодня же мой выбор стоял между двумя тематиками про эту машинку. Мне надо доделать выхлопную систему, для которой я уже сделал вот такой вот даунпайп под твин-турбо мотор. И мне надо доделать впускную систему, под которую я сделал интеркулер. И надо вот сделать нечто подобное вот этому заводскому пайпу, свести турбины во впуске и увести их в дроссель, то есть сделать, в общем-то, впуск. И я подумал, что, наверное, раз уж тема впуска так более активно у меня поднята, то, наверное, продолжу сегодня именно тему впуска. Пожалуй, самую спорную часть этой впускной системы я сделал в прошлый раз. Это вот такой вот интеркулер. Я сделал его из двух штатных интеркулеров от Говантова R4. И это решение применил потому, что мне показалось оно самым простым и дешевым в повторении. То есть интеркулер стоит 5 копеек, варить его, даже спаять его можно в любых условиях, не знаю, в какой-нибудь холодильной мастерской, и его обварят вам прекрасно. Как это все работать будет, мы, конечно же, посмотрим. Для того и мои видосы и выходят, чтобы вы могли посмотреть как правильные решения, так, в общем-то, и спорные, и неправильные, а потом сделать выводы и знать, что можно повторить, а что нужно повторить, а что совсем повторять не стоит. Так что сегодня мне придется закрепить этот интеркулер здесь на машине и продолжить трассы от 2 турбин и трассу до дросселя. Интеркулер я закрепил жестко к кузову. В принципе, такое решение вполне оправдано, потому что центральная часть у интеркулера никогда не крепится, только лишь закреплена в моем случае. Боковые части, если я буду впоследствии крепить, я, конечно, поставлю на демпферы, но пока в этом нужды особо нет. Еще я сделал наклон, то есть интеркулер чуть-чуть направлен плоскостью вверх, чтобы поток, который проходит сквозь соты, направлялся в радиаторы, а не гасился об телевизор. Ну вот тут вот как раз штатная труба, это рогатина, которая сводит 2 турбины впуска, мне совсем не нравится, в отличие от штатного интеркулера. И что же мне в ней не нравится? Мне в ней не нравится как раз то, что она проходит по верху мотора, и вот ее вот этот непонятный, в моем понимании, суперзатычный стык. Ну, то есть свести 2 потока в Y-пайп, чтобы 2 потока упирались друг в друга чуть ли не под прямым углом, какой прямым, под 180 градусов, то есть практически горизонтально смешиваясь, а потом уходя в какое-то там 63-е, 60 какое-то отверстие, ну, по мне, какое-то так себе инженерное решение, хотя, может быть, вы его опровергнете и расскажете мне, чем руководствовались инженеры, когда проектировали вот такую трубу впуску.
Что я хочу сделать? Я от нее откажусь совсем. И это будет как-то совсем не нормально, потому что я думаю, что, ну, я не знаю, все проекты с VR4 галантами, эклипсами там и куда ставят такие моторы еще, но я не видел ни одного, кто отказался от этой трубы. Ну, все ее делают, они ее повторяют, делают каких-то бешеных диаметров, там, 50 плюс миллиметров каждую вот эту трубу. Хотя выход из турбинки там вообще очко... Ладно, не скажу кого. Ну, в общем, я сейчас буду разделять оба входа в турбины. Неспроста я сделал 2 входа в интеркулер, как раз для того, чтобы пустить 2 трассы входных с каждой турбины свою и не сводить их вот этими странными Y-пайпами, которые есть в штатной трубе. Ну, как всегда, при проектировке каких-то впускных или выпускных систем, первым вопросом, первой проблемой, которая возникает на пути, это какие диаметры выбрать. Выберешь тонкий диаметр, будет поток пересекать, распространяться очень быстро, но в то же время будет упираться. Выберешь большой диаметр, поток сильно замедлится, но при этом не будет испытывать никаких затруднений или замедлений, препятствий в своем продвижении. И вот решить, какой диаметр должен быть для каждой системы, это целая проблема. И я с ней сталкиваюсь в данный момент. У меня есть вот такие вот холодные улитки. К ним крепится штатная труба впуска. При том, что интересно, для этой системы эта труба здесь железная. Обычно в большинстве случаев они либо пластиковые, или алюминиевые. Но вот здесь с завода сделали ее железную. И я, кстати, тоже повторю ее в виде нержавеющей, правда, стали, но железной. Итак, у меня выход из турбины 33 мм внутреннего сечения. Эти 33 мм в штатной системе переходят в практически там 50 и сводятся в этих 2,50 в 60 с небольшим. Это я себе позволить не могу, потому что длинная труба сечением 50 мм, она занимает огромнейший объем. Мне надо перейти на что-то среднее между вот этими 33 миллиметрами и 50. И я, как всегда, выбираю такой баланс в виде 42,4 мм. Вот такие я взял отводы для этого впуска. Это нержавейка 304, стенка здесь 1,5. Конечно, хотелось бы найти вообще стенку единичку, она была бы полегче. Но, в принципе, трубы будут не такие большие и диаметр их очень маленький, так что в целом впуск будет достаточно легкий. Это 42,4 мм. Им я хочу пройти основную часть пути. Ну и тут как раз ответ, почему же нержавейка. Ну, во-первых, это красиво, долговечно, и я это умею варить. А во-вторых, диаметры, то есть вот этот весь диапазон диаметров для нержавеющих труб, он как-то открыт, можно купить любой, в отличие от алюминиевых. С алюминиевыми это большая проблема. Там в тюнячке шаги в дюйм, в полдюйма, да, а вот таких мелких диаметров достаточно трудно найти. И, в общем, это целая огромная проблема. Проще сделать из нержавейки. Притом, в отличие от всех своих предыдущих работ, в которых я трубу разжимал на прессе с помощью специальных оправок, в этот раз я попробовал купить промышленный переход из диаметра 42,4 в диаметр 50. Не сказать, чтобы это что-то прям решило, просто захотелось мне попробовать вот этот новый вид. Это дорогущие штуковинки, в отличие от просто трубы, которые можно было бы раздавить, но их основное достоинство в том, что сохраняется стенка. Для впуска это, конечно, не супер принципиально, для выхлопа было бы принципиальнее сохранять толщину стенки на всем промежутке этой детали, чтобы не было сужений стенки, чтобы она была надежная. В целом, тот путь, который должна пройти моя впускная трасса, я рассказал еще 2 видоса назад. Дальнюю турбину, которая там находится за впускным коллектором, я хочу провести классически, как и труба оригинальная, то есть пройти за мотором, провернуться вдоль мотора и уйти вон туда вниз, где потом вывести ее на эту нижнюю точку интеркулера. Это у нас вход дальней турбины.
Ближнюю же турбину, которая вот здесь находится за радиатором, я хочу провести еще короче. То есть повернуть ее вот здесь, пройти между радиатором и вентилятором, увести туда вниз, также выйти вот здесь в районе телевизора и увести также вниз. Все, эта трасса даже будет короче. Ну, что касается выхода. Выход у меня находится вот здесь. Я впоследствии хочу попробовать сохранить усилитель бампера, то есть вот эти штатные крепления для усилителя бампера мне нужны будут. И вот как раз 63 диаметр проходит между ними. То есть я запущу трубу между ними, а вокруг них попробую потом впоследствии сделать крепление для усилителя бампера. Это впускная труба уйдет у меня вниз, также пройдет там в районе под лонжероном, выйдет уже вот здесь. Сейчас в данный момент здесь стоит аккумулятор для того, чтобы я мог эту машину заводить, но впоследствии здесь аккумулятора не будет. И пройдет вот здесь параллельно опять-таки другой стороне мотора и зайдет в дроссель. Еще один момент. Надо соединить часть впускной трубы, которая идет от фильтра, с частью впускной трубы, которая идет до дросселя, для того, чтобы поставить байпас, blow-off, ну, в общем, перепускной клапан. Ну и также придется потом впоследствии разместить фильтр. То есть я использовал штатные трубки для входа в турбины. Они здесь очень хорошо уложились, поэтому переделывать я их не вижу никакой причины. Но все равно это все перейдет в какой-то нулевик, который здесь надо разместить и попробовать ему сделать какой-то короб для того, чтобы воздух все-таки был попрохладнее, чем в всем подкапотном пространстве. В идеале, конечно, бы снять фару и вывести это все сюда, но машина все-таки гражданская, придется фары оставить. И тут, когда, в принципе, можно было бы уже приступить к построению, да, начать резать и варить трубки, возникает еще одна проблема. И проблема эта выглядит в виде вот этого вот хлама. Дело в том, что в системе у нас кондиционер. И перед тем, как я буду прокладывать трубки впуска, которые, в общем-то, я могу пустить как захочу, мне надо проложить трубки к системе кондиционирования. Притом они как-то у меня здесь набраны из оригинальных от этого кузова и частично из тех, которые были от этого мотора, потому что мотор один, кузов другой. Ну, в общем, как-то весь комплект надо будет сейчас туда уместить. Ну, а предварительно, конечно, мой любимый аквабластинг, я попробую их очистить до состояния нового, потому что вот такой вот хлам, ну, как-то совсем не хочется ставить машину. Я не перестаю восхищаться аквабластинговой технологией. Про нее у меня на канале достаточно много информации. Я снимаю про различные камеры, различные установки. И, конечно, в отличие от всех остальных типов очистки, да, аквабластинг в этом плане, вот особенно в кондейных трубках, очень полезен, потому что резинки, пластмасски берет только он, очищает вот до практически нового состояния. Как вы считаете, побольше мне размещать информации про эту технологию, да и вообще про технологию очистки? Пишите в комментариях, интересна вам эта тема или нет.
С трубками кондея все ни хрена не просто. Получается так, что у меня кузов Eclipse D31A, а мотор Legnum VR4 Gallant, и в нем кондей стоит в другом с абсолютно месте. И если у меня компрессор кондиционера стоит на моторе, и, в общем-то, если я испаритель могу соединить с радиатором, то есть эти шланги провести, то с самим компрессором я пока что соединить не могу. Но это мне, в общем-то, и не надо. Основное, чего я добивался, это вот расположение вот этих трубок, потому что как раз где-то между ними пройдет моя впускная труба. Но опять-таки, если штатная трубка впуска проходила и крепилась вот где-то здесь, потом уходила вот здесь внизу, то мне придется повторить этот путь, но уйти вот сюда в единственное отверстие, благо, что оно, в принципе, позволяет мне пройтись задуманным мною диаметром. В остальные, любые другие места я просто нигде не пролезу. Трубки ГУРа, опять трубка ГУРа, трубка кондея, это еще одна, вторая не подключена, лежит пока что. Здесь еще пройдет от радиатора до компрессора вторая трубка. То есть количество трубок в этом месте какое-то катастрофическое. Но буду стремиться вот в это отверстие. Начинаю с дальней турбины, поведу ее, как уже говорил, вот так, и здесь уже выйду в это отверстие. Где-то здесь придется ставить демпфер, но это будем смотреть по мере продвижения. Я очень часто в своих блогах упоминаю S3D TIG Михаила с его приспособлением для TIG-сварки, но лишь потому, что этот человек реально делает полезные вещи и делает их практически единственный в нашей стране. В этот раз я у него взял воспользоваться для резки отводов вот таким вот транспортиром с рубциной, которая внутрь зажимает отвод, и можно ее пилить под определенным углом без всяческих проблем. Конечно, эта штука очень удобна для ленточной пилы, но в целом и обычной болгаркой в ней можно работать. Так что переходите к Михаилу на сайт, смотрите его приспособы, очень рекомендую. Вот такая получилась труба от дальней турбины, как я и планировал. Я прошел за мотором вдоль и повернул в единственное отверстие в этом кузове в нишу. До вот этого места, диаметр 42,4, я максимально быстро пытаюсь доставить воздушный поток по трубе. И до этого места это все соединение держится на моторе. То есть вот такие вот крепежи, как вот здесь еще добавится вот тут, и вот эта вся труба будет прикреплена к мотору, и вместе с мотором она будет ходить. Начиная с вот этого места установлен так называемый хамп или демпфер, притом надо поискать еще двойной, одинарный не такой мягкий, и остальная часть будет прикреплена к кузову и не двигаться вместе с кузовом. То есть в этом месте будет как раз единственное место, в котором будет какая-то деформация этой трубы, что позволит не выломать всю эту конструкцию. Дальше мне предстоит выйти из этого места вот здесь вот снизу и уже дойти до входа в интеркулер. Я очень часто заканчиваю серии чуть-чуть недоделанной работой, то есть что-нибудь не довариваю, потому что ваши комментарии всегда позволяют скорректировать работу. Поэтому пишите комментарии, пишите отзывы, нравится, не нравится, делаем так или по-другому. Я это все читаю, смотрю, и вдобавок у меня есть дополнительный канал, называется он NeoFAQ, в котором я размещаю видео-ответы на ваши комментарии, на понравившиеся мне комментарии или на комментарии, которые набирают больше всего лайков. Поэтому пишите комментарии, отвечу. Но сегодня я эту работу оборву чуть раньше.
Но если обычно у меня в видео приходится что-то ломать самому, специально или нет, то в этот раз печальная участь досталась моему объективу. Поэтому дальше я снимать сегодня точно не смогу. Увы. Никакой уверенности в завтрашнем дне у меня не осталось, а жить без этой уверенности крайне сложно. И поэтому то, что я закончил на текущий момент, то и выложу. А там уже по факту будем смотреть, что я еще смогу отснять, продолжить или сделать. На следующей неделе у меня будет день рождения. Я все-таки попытаюсь, если удастся, то снять и закончить этот впуск и снять видос про 4 турбины. Так что жду вас на канале. Будь что будет. Пока.